Ну что, начинаем делать камин. Достала коробки, которые я урвала. Вот такие плинтуса у нас были. Съездила в строительный магазин посмотреть, что есть в этом городе. Нашла вот такие плиты. В принципе, в прошлом году и позапрошлом я всегда делала из таких. Они мне очень нравятся. Кирпич напоминает. Если их вырежем сейчас красиво, получится. Супер. Клей, скотч и дешевые обои. Самые были дешевые. Для того, чтобы закрыть этот цвет. Можно и покрасить, но я почему-то делаю обоями. Не знаю, как краска получится. В общем, сейчас буду вырезать. Делать себе камин. Также посмотрела видео. Оказывается, камины можно легко делать с... пеноплекса, вот как называется. Также посмотрела видео из пеноплекса, тоже можно отлично делать камин, даже намного легче моего способа. Учить не буду, видео очень много на ютубе, просто буду показывать, какой получился у меня. Вот такие два красавчика у нас получилось, два варианта каминов. Этот сделан из картона, потолочной плитки. Абсолютно два разных варианта. Зайчик. Здесь я выложила просто бантики, которые тоже идут на продажу. Вот такой камин получился из картона. Этот же камин у нас из пеноплекса. Получается, он крашеный водоэмульсией. Такой вот красавчик. Сбоку тоже так. Пишите, какой больше камин вам нравится. Мне кажется, что который сделан из пеноплекса, более реалистичный. Но они светятся, когда нет света. Очень уютно и комфортно. А когда будет еще стоять елочка, их можно также покрасить и любого цвета. Держись, давай! Чуть не влез. На улице очень много снега, не пройти. Я сорвала такую маленькую веточку и хочу сейчас поставить на стол, посмотреть. Вообще у меня в детстве не было никогда живой елки. Я не знаю, что такое запах Нового года, когда живую елку ставишь. И посмотрим, как она. Воду, наверное, поставлю. Для меня запах Нового года — это искусственная елка.